Привет, друзья! С вами я, Евгения, и наш канал Семейный Handmade. Сегодня мы с вами снова вернемся к декору дома и наконец-то займемся лепкой из соленого теста. В результате у нас получится две очаровательные рыбки, слепленные по одному шаблону и раскрашенные под керамику. Такими рыбками можно украсить и коридор, и кухню, и гостиную. И, конечно же, они очень хорошо впишутся в интерьер загородного дома. Ну что, приступим к работе. Нам понадобится соленое тесто. Мой рецепт вы найдете в подсказке и в описании под этим видео. Простая вода, стекло, плитка или пластиковая дощечка, на которой вы будете лепить, скалка для раскатки теста и шаблон рыбки. Шаблон вы найдете в описании под этим видео. Берем кусок теста, хорошо его разминаем и раскатываем в лепешку толщиной примерно 6-7 мм. Помещаем на раскатанное тесто шаблон, немного прикатываем его и обрезаем все лишнее ножом. Все тесто, с которым вы в данный момент не работаете, убирайте в целлофановый пакет, чтобы оно не подсыхало. Снимаем бумажный шаблон и аккуратно приминаем пальцами края, как бы скругляя их. Чтобы лучше выровнять поверхность, ее можно немного смочить водой и сгладить все неровности пальцами или кистью. Обратной стороной кисточки или стеком делаем два сквозных отверстия, чтобы в дальнейшем рыбку можно было подвесить на шнур или веревочку. Теперь опять обратной стороной кисточки или стеком продавливаем контур головы, ротика и носика. Все линии углубляем и выравниваем их влажной кистью. Из двух одинаковых кусочков теста катаем шарики, придаем им форму капель и делаем рыбке глаза. Чтобы приклеить детали к основе, достаточно немного смочить место соединения обычной водой. Делаем полосочки на хвостике, я продавливаю их спицей и переходим к созданию малышей. Первая рыбка у нас будет рыбкой-мамой, выгуливающей своих детишек. Берем небольшой кусочек теста, катаем шарик, сплющиваем его в лепешку и придаем лепешке форму рыбки с помощью стека или кисточки. Приклеиваем малыша на рыбку-маму, продавливаем ему рисунок на хвостике, делаем контур головы и ротика. И не забываем сделать глазки. По такому же принципу делаем еще несколько малышей разного размера. У меня их в общей сложности 9. И чем их больше, тем интереснее смотрится конечный результат. Оставляем рыбку на просушку примерно на 5-7 дней. Немного подробнее я расскажу о сушке чуть позже. И переходим ко второй рыбке. Делаем все то же самое, что и с первой работой. Берем кусок теста, разминаем, раскатываем, прикладываем шаблон. Шаблон, кстати, для разнообразия можно приложить обратной стороной, чтобы получилась зеркально отраженная рыбка. Срезаем ножом все лишнее, шаблон убираем и скругляем края. Стеком или обратной стороной кисточки делаем два сквозных отверстия для подвеса. Прорисовываем контур мордочки, рисуем ротик, из двух одинаковых шариков делаем глазки и намечаем носик.
Теперь займемся декором. Эта рыбка будет украшена различными узорами, продавленными на ее теле. Поэтому подготовьте всевозможные предметы, оставляющие интересные отпечатки, и подключайте свою фантазию. Я решила отделить голову от туловища вертикальной полосой, а само тело разделить горизонтальными полосками. Горизонтальные полоски я сделала ребром линейки, и в каждой полосе я сделала различные неповторяющиеся узоры. Для создания узоров можно использовать любые палочки, зубочистки, бусины, обратную сторону кисточки или ручки, пуговицы, какие-то мелкие игрушки, бижутерию и все то, что вы найдете у себя дома. Если поверхность рыбки начала подсыхать, ее нужно совсем немного смочить водой. Если же вы будете наносить рисунок на подсохшую поверхность, то могут появиться некрасивые трещинки. Рыбка готова, оставляем ее сохнуть. Я сушу изделие из соленого теста просто на воздухе. Единственный минус такого способа – это его длительность. Эта рыбка сушилась 7 дней, и, как видите, с нижней стороны она еще сырая. А вторую рыбку я отсоединила от стекла накануне, и процесс сушки пошел намного быстрее. Важно дать изделию подсохнуть не менее 5-6 дней, и после этого его можно аккуратно с помощью мастихина или шпателя отсоединить от стекла. Если вы найдете длинный плоский нож, то вам будет еще проще и удобнее это сделать. Просто загоняете мастихин или нож под рыбку и аккуратно ее как бы срезаете. Делайте это равномерно, то есть не пытайтесь потянуть за одну какую-то сторону вверх. Так ваше изделие просто треснет пополам. После того, как отсоедините рыбку, ее нижнюю сторону можно выровнять влажными руками или мастихином. Эта нижняя сторона после сушки все равно получится с ямками и углублениями, поэтому после полной просушки я выравниваю ее шпатлевкой по дереву. И отправляем рыбок на окончательную просушку на какую-нибудь поверхность, которая пропускает воздух. Я сушу на металлической решетке от микроволновки или от духовки. В итоге рыбки сохли еще примерно дней 6. Рыбки высохли, нижнюю сторону я уже зашпатлевала, и можно переходить к росписи. Но прежде чем раскрашивать, я рекомендую рыбок загрунтовать. Это можно сделать или акриловым грунтом, или акриловой краской. Так как я буду раскрашивать рыбок под керамику по принципу от темного к светлому, то сначала я раскрашиваю рыбок темно-коричневой краской в 2 слоя и даю краске высохнуть. Дальше я буду работать только сухой кистью. Беру синюю краску и плоской сухой кистью наношу краску на рыбу, не затрагивая все выемки и углубления. Они должны остаться коричневого цвета. А дальше начинаю постепенно разводить синюю краску белой и слой за слоем высветляю рыбу. Каждый новый слой наношу только тогда, когда предыдущий слой уже высох.
Чтобы рыбка смотрелась интереснее, можно добавить 2-3 новых цвета в работу, так окрас рыбки получится более сложным. Я добавила 2 оттенка желтой краски и розовую. Все цвета также наношу сухой кистью и наношу их не на всю рыбку, а точечно. Белой краской высветляю глазки, черной рисую зрачки, белой ставлю блики. И в завершении я решила добавить немного золота. Его я тоже наношу точечно сухой кистью. Переходим ко второй рыбке. Ее также сначала грунтуем, сушим, покрываем темно-коричневой краской в 2 слоя и снова сушим. Все остальные цвета наносим сухой плоской кистью. Сначала я наношу краску цвета охра и немного ее высветляю белой краской. Дальше добавляю яркости светло-желтой краской, розовой, голубой и ярко-желтой. Все цвета наношу не только на тело рыбки, но и на голову, чтобы вся поделка смотрелась гармонично. Белой краской высветляем глазки, черной рисуем зрачки и белой ставим блики. В завершении добавляем немного золотых акцентов и рыбка готова. По желанию заднюю сторону рыбок можно раскрасить темно-коричневой акриловой краской. И обеих рыбок можно покрыть глянцевым или матовым акриловым лаком. Осталось только вставить веревочку и найти подходящее место для такого декора. Рыбки готовы и можно полюбоваться результатом. На мой взгляд, такой декор смотрится очень мило и уютно. Если вам понравился этот мастер-класс, не забывайте ставить лайки, писать комментарии и делиться этим видео с друзьями. Также вы можете стать спонсорами этого канала и помочь мне в его развитии. Благодарю вас всех за просмотр, люблю вас всех и обнимаю. Надолго не прощаясь, до скорой встречи. Пока-пока.